Мангальная зона — неотъемлемый атрибут любого частного дома. Иногда люди строят ради вот этой конструкции целый дом для того, чтобы можно было по выходным встречаться с друзьями, готовить вкусное мясо. В данном случае это на контрасте мангальная зона, то есть мы специально оттенили, так как основной фон кирпича у нас темный, и мы сделали ее более светлой, более акцентированную из кирпича ручной формовки, в сочетании с кирпичом керамическим.